Я всех приветствую на своем канале. Сегодня у меня необычное видео. Нахожусь в поезде и еду отдыхать. И первый мой пункт назначения – это город Алматы, южная столица нашего Казахстана. Хочу показать вам красоты нашего Казахстана. Это необъятные казахстанские степи. Сейчас мы проезжаем сопки. Ну а тех, кто никогда не был в Казахстане и ничего не знает о нашей стране, хочу познакомить с нашей республикой. Казахстан – это государство Центральной Азии, расположенное на стыке Европы и Азии, которое граничит с Россией, Китаем, Кыргызстаном, Узбекистаном и Туркменистаном. Население Казахстана 20 миллионов 300 тысяч жителей. Площадь Казахстана 2 миллиона 700 тысяч квадратных километров, хотя, как видите, население совсем у нас незначительное. Рельеф Казахстана чрезвычайно разнообразен, но большая часть территории состоит из равнин, невысоких гор и холмов. И вот когда путешествуешь на поезде, как раз можно наблюдать этот рельеф. В Казахстане также много крупных рек. Самые длинные реки – это река Иртыш, Сырдарья, Урал и река Или. Казахстан богат озерами. Самое большое озеро – это Каспийское море, его называют морем, и Балхаш. В Казахстане резко континентальный климат. У нас очень жаркое лето и очень холодная зима. Летом может температура повышаться до плюс 50-57 градусов, и зимой может быть точно такая температура, только с минусом. Казахстан имеет богатые запасы полезных ископаемых, как топливных, так и сырьевых. Столица Казахстана – это город Астана. Она была построена не так давно, и ее называют северной столицей. И Алматы неофициально называют южной столицей Казахстана. И это тот город, куда я сейчас направляюсь на этом поезде. Капчегайское водохранилище, или называют его еще Капчегайское море. Капчегайское водохранилище расположено в Вилюйской долине в Алматинской области. Это одно из крупнейших водохранилищ в нашей стране. Его часто называют морем, как я уже сказала, из-за больших размеров. Длина Капчегайского водохранилища 180 километров, ширина 22 километра. Наибольшая глубина 45 метров. На берегах вокруг водохранилища расположены различные пансионаты, лагеря детские, местные базы отдыха, а также городские пляжи для отдыха туристов. Расстояние до города Алматы 70 километров. Еще какой-то час, и мы прибудем в южную столицу нашей страны.
Ну вот мы и добрались до нашего города Алматы. Алматы очень зеленый, красивый и довольно большой город. Покажу вам небольшой кусочек Алматы. Ехали мы на поезде почти сутки, ровно 22 часа. Надеюсь, вам понравилось. Только начало моего путешествия. Завтра снова в путь, но теперь уже на самолете. Приглашаю вас вместе со мной отправиться в это путешествие. Всем пока-пока. До новых встреч.